Здесь замки целые, а выдернуты вот эти вот замки, я так понимаю, неправильно называется эта собачка. Вот эти замки, они вот выдернуты с места. Соответственно, если замок был бы не закрытый, она бы просто болталась. Вот этот замок бы явно его бы не вырвало отсюда, потому что он был бы расстегнутый. Вот. Здесь рядом то же самое. Замок застегнутый, это вырвано. Соответственно, значит, ее ветром. Когда было тепло, я так понимаю, они были мягкие. Поэтому был нормально. Стал мороз, они стали более жесткие, более деревянными. Вот. И еще плюс ветер.